Ну, здравствуй, восточный мой брат. Ты скажи мне, это все правда, что о тебе говорят? Говорят, что вдруг стал ты солдат, на плече автомат. А еще говорят, что как будто бы ты потерял светлый взгляд. И глаза твои ненавистью полной горят. И при каждой возможности все застрелить норовят. Не обнять, не прижать и не руку подать. А готовы весь мир растоптать. У соседа земельный участок отнять. Запугать, унижать и на всех наплевать. Разве ж так поступает мой брат? Ты знаешь, я не верю словам, но я верю делам. А дела твои, брат, о тебе говорят. Что ты, брат, накинул бушлат, и теперь ты солдат. На плече автомат. Заблудший солдат. Но ведь, брат, осудить тебя, брат, во всем мире хотят. И признаться по праву хотят. Но ты знаешь, хоть ты мне и брат, пусть настигнет тебя в жизни путь, когда ты правда не сможешь вздохнуть. И когда еле слышен будет твой пульс, чтоб пришел к тебе третий твой брат. Снял с плеча с твоего автомат и направил его на твоих же ребят. И увидишь ты, брат, о чем тогда твои глаза возмолят. О величии, славе, правлении вселенной или о жизни простой беззабвенной. О спокойствии, мире, семье и здоровье. О родителях старых, не желающих горя. И поймешь ты, солдат, о чем сейчас просит твой западный брат.